И всем привет! С вами Феникс из Кристалла Огня. И мы побеждаем предпоследнего босса Свампа Такс. Ну, я не знаю, что это, по правде говоря. Я знаю только, что это смесь всего, что тут было. Это у нас, наверное, будет и пылесос, и зловредная машина, и ускоритель, и робот-медсестра. Ну, я так думаю. Ладно, ну пока не будем об этом монстре, потому что мы еще не знаем, что это такое. Пока начинаем. 23-й левел. На кону. Давайте. Здесь он не сложно будет, потому что тут реально механизмы. Опять эти механизмы. Ой, пылесос. Посмотрите, что он творит. Опа. Смотрите, что он делает. О, выплевывает. А это восстанавливает жизни. Вы видите? Плюсики. Как он восстанавливает жизни? Так, стой. Так, нас тут кинули электричество, или это мне показалось? Нет. Ладно. Так, ладно. Робот. Боты. Боты. Вот, спасибо. Только же закупился по полной. Уже. Да, как и в прошлом видео, я прошу от вас тоже поставить лайк, чтобы вышло новое видео. Так. Ой, блин, светлячки. Как не бьются, а? Больно. Нельзя. Горит так сильно. Я боюсь, я сдохну. Ули это самые, кстати, сильные эти. Ой, блин, спасали и нахуй их бросили. Ой, пошли. А, нужно этих ботов уничтожить. Ладно, миниган. Так, миниган, это, конечно, да. А, атомная бомба. Я не люблю, когда мой дом горит. У меня реально осталась 1 секунда. Так, ну я спас свой дом. Да, кстати, на уровне НЛО тут тоже есть босс-бобер. Так, хорошо. Ну, вообще, тот дом, мне кажется, он был помилее немножечко. А тут, конечно, я сейчас сдохну. Ну ладно, пусть они уже убиваются, я тогда выиграл. Чувствую, скоро будет босс. Как обычно, мы чувствуем, что скоро будет босс. Я не понимаю, как мы чувствуем это, но я это знаю. Я знаю, что он в самом конце всегда. Блин. И он очень сильный. Надеюсь, это не смесь всего, как я вам сказал, иначе это будет полный капец. Да, и это смесь всего. Ну за что вот? Сами посмотрите. Ладно, начинаем. Что у нас там? Начинаем. Зло. Вау. Да, зловредная машина. Видите? В нем стоит зловредная машина, и он восстанавливает здоровье, как вы видите. Он восстанавливает здоровье. Что это? Вай. Состав, смотрите. Атомную бомбу держи. Атомную бомбу. Ну, ясно. Ты все всасываешь? Да, он все всасывает. Причем это так, знаете ли... Вот. Не знаю, что интернет ужится. Знаете, это как-то не очень приятно. Отстаньте все. Ракеты и все остальное. У меня уже закончились патроны. Никому у меня ничего не закончилось. Ладно. Блин, эти боты, машинки. Отстаньте. Ёлки-палки. Сейчас эта клава умрет. Кто-нибудь. Да, опять. Я что-то забыл. Стоп, я не понял. А, так он тоже выбрасывает, как тут пылесос обратно. Ненавижу. Ну что вы у нас стреляете, парни? Ну, может, без этого. Наконец-то мы его разнесли. Я даже не понял, как это стало. 3 перца чили. Ну почему не 5? Ну вот почему не 5?
Сломали мы его. Все. Так. И этот... А, вот кто этого чувака создал. Ну, ясно тогда. И он познакомился с каким-то новым. Ладно, хорошо. Делаем, как всегда, наверное. Зловредная машина. Ай. Прикольно. Ну, давайте попробуем. Этот эпизод тоже загружается. Ну и ладно. Загружается, так загружается. О, господи, что оранжевое? Злые пришельцы. Это не пришельцы? Вай, я забыл оружие купить. Ну ладно, простите меня. И сам же тебе там что-то напиваю. Ну, тут нового ничего не будет, так что я, наверное, новое уже продолжать не буду в этом видео. Да. Тут открывается рояль. Мы такого его еще не пробовали. О! Заметьте, кстати, появились инопланетные шапки. Нам инопланетяне опять прилетели. Это... Стоп, розовый монстр. Я его помню. Помните его? Он... А, не, наверное, вы не видели его в моих видео. Да, наверное, не видели. Но он сильный, конечно. Он жестокий. Раньше я думал, что нету жестокие парня, чем бобер. Да, не добрый, конечно, но нельзя исходить из смысла. Просто, честно говоря, как-то. Ну ладно, мы прошли с вами босса, пылесоса. Я думаю, на этом пора заканчивать. Да, пора заканчивать. И, короче, ой, забыл, да, если вы хотите, чтобы вышла новая серия, поставьте 1 лайк под этим видео. И я сразу же сниму новое видео. Хорошо? Ну, когда дойду, точнее. Если оно у меня будет уже лежать, я его сразу же выложу. Я вам это обещаю. Ладно, с вами был Феникс из Кристалла Огня. И всем пока.